чтобы придать цвет воску, парафину, я пользуюсь вот такими мелками восковыми. Для этого просто надо натереть их на терке и добавить в массу, которую мы растопили на водяной бане. Берем нужный цвет и на терочке, на самой мелкой терке, аккуратно натираем. Если есть желание совместить несколько цветов, совмещаем. После того, как у нас получилось вот такое количество, необходимо все аккуратненько убрать и добавить в нашу свечную массу. И сейчас я добавлю к этой массе растопленной, видите, что она уже растопленная, натертый восковой карандашик. Опять надо перемешать и оставить, чтобы натертые частички также хорошо растопились в этой свечной массе.